and education fair. Our next webinar is devoted to Bauman Moscow State Technical University. Bauman Moscow State Technical University, sometimes colloquially referred to as the Bauman School, is a public technical university located in Moscow. Bauman University is the oldest and the largest Russian technical university offering bachelor, master's, and PhD degrees in various engineering fields and applied sciences. The Bauman University is commonly regarded as one of Russia's most prestigious universities and has high entry requirements for its prospective students. The Bauman University is regularly ranked on the first place in official government and business press rating. The Bauman University also regularly occupies top three places in rating of alumni hunted by the biggest Russian companies. In QS World University ranking, Bauman State University occupied the 282 position in overall ranking and 229th in engineering and IT section. The Bauman University has a National Research Center status. Excuse me, Olga, you Yeah. speak our presentation. It's not a presentation at all. I mean, this can be found on like Wikipedia resources, just general information. I'm not going I deeper. understand, but we have the same information what we Okay. want to say our abiturient. Then let me smoothly move. Let me give the floor to the representative of Bauman Moscow State Technical University, who will give us more detailed information. Yes, you're welcome, please. Good afternoon, everyone. My name is Elizabeth Malgrat. I work in the Department of International Scientific and Education Cooperation of Bauman University. Today, we would like to share with you some interesting issues about our institute. This latest was founded the year 1830 by order of the Tsar Nicholas I. He approved regulation on trade and educational institutions and allocated one of his residents for these students. This residence is nowadays the main facility of our university. Bauman Moscow State Technical University is where the best engineers of Russia are trained. We are a prestigious institute in the top 300 category QS. Every year, 7,000 students graduate here. We have 4,000 professors, including 600 PhD and 1,700 candidates of science. Nearly 2 years, 200 years of great history, over 200,000 specialists have been trained here. Every year, about 1,000 students graduate our university with honors. Our graduates work in leading companies such as Russian Space Agency, Roscosmos, Mail Group, Jan Schlumberger, Siemens, Samsung, and many others. Our institute operation, sorry, I'm sorry. It's fine, Our it's fine. institute manages international cooperation with more than 100 universities all over the world. Bauman University is the founder and leading university of the Russian and China Technical University Association. The university prepares specialists, but also carry out research and create innovative solutions in priority areas, such as digital world and artificial intelligence, new materials and high-tech productions, energy and ecology, robotics and medical equipment, aviation and space. 100 joint ventures. The annual contract volume is about 5 billion rubles in science and research. It is the largest Russian university in this specific segment. We also think in young people, of course.
That's why we have an innovative environment. We have our own sport complex with swimming pool, 15 meter swimming pool, climbing walls, football and volleyball courts, tennis courts and arenas, 10 dormitories for students, a palace of culture, over 100 student movement organizations in different areas. For example, public life, volunteering, creativity, theater, comedy activities, and etc. Finally, we would like to say that employers' feedback indicate that our university holds a leading position in employment rate. Valmont University, it is the top technical university among the Russian universities. So now, if you have any question, my colleague Yakovlev Konstantin, deputy head of international department, will answer you. Okay, thank you very much. Do we have some questions from our abiturient? Yeah, just a moment. They are asking about questions that can be found in the live chat. Do we have some? Yeah. Questions coming in the social media, we will put them in the live. Yeah, we have some questions that are coming through the social medias from our participants. We will put them to your live chat so that you can answer them. Just a moment. Maybe currently, you know, I have started to talk about ranking of your university. Yeah, maybe you can maybe once again repeat this information for our student, because it's also on top. And I mean, this information they are always looking for. Can you kind of repeat it, please? Okay. But in the category World University Ranking, we have the 282 position. Okay. So yes, we are in the top of 300 category. Yeah. So you are the leading technical university. Okay. Can you see the questions in your live chat right now? No, it's not. Okay. What can you kindly tell me, please, about scholarship places at your university? Is there any possibility to receive it or not for foreigners? Universities have no any own scholarship, but in our country we have the government scholarship from organization. It was the Ministry of Education. So any students in his country can go to our council and in organization, it's like the Россотрудничество, and fill application for scholarship for Russian. In his country, he should pass one exam. And after that, if he have if our government give the quota for him, choose from the six universities where he can study. Okay, thank you very much. Is there a possibility for a student to be transferred from his current university, from his current technical university, as far as I understood, to your university if there is a difference in programs? Or maybe the student should repeat from the first, not repeat, but should study from the first year, from the very beginning? So it is a big problem, because we have no any options to transfer students from his country. Our universities have own program for study. It is really difficult to transfer some students in our country. We have problem to transfer maybe from MPA to our university. And when students ask us to transfer from his country, we told him what he begin to study at first course, and if his program have the same subjects, maybe we can to transfer his to another course. But in practice, students go to the first course and study full time, yes, without any transfer. So
So they have to start from the very beginning. Okay. My colleagues are saying that there are several questions from different students in different countries regarding hostel. It's a common question. Everybody wants to know the cost of accommodation. Mm-hmm. So the cost of accommodation, if you are a student who will pay full, you pay 5,000 rubles every month. If you will scholarship, you will pay 15,000 rubles once a year. Okay, because for instance, at Moscow, at Lomonosov State University, the cost of the accommodation was, it's like around $200 or $300. So in your case, if we transfer this amount into US dollars, like 5,000 into US dollars, how much is it in US dollars for the students to understand it better? $75 per month if they study by contract, and maybe just near approximately the, in the near of 12 dollars for if they study by scholarship. Okay, thank you very much. Is there any possibility to have a dual program or dual degree at your university? I have heard there are some possibilities of like that. Can you put some light on it? Mm-hmm. Dual degree, it is a dual for diploma programs. When you can have at the end of your studies, you can have a student can have a diploma from two universities, so to say. Yeah, when for instance 1 year they study at your university and then they can move to either to any other technical universities or usually it's abroad. So like double degree program, they call it. Right now we have only one this program. And we have this program with China universities. Students should go to our master's degree, study 1 year, and after that he go to China university and study another 1 year. And only after that he can take two diplomas. Yeah, okay. I can also see one question from the student from Africa. He's asking whether how many international students do you have currently at your university for this current year? Let us see. We have now around 1,200 students. All in all, in total? Yeah, in total. Okay. Mm-hmm. From different countries, more than 100 different countries. Mm-hmm. Okay, let us come to another question. What are the cost of the master program and PhD program at your university? Master degree, the price is so the total cost of tuition fees, yeah, and what programs? Yeah, it's fine, we can wait. Concerning with the price, pay of educational service is about 350,000 rubles. For master degree. Do you have the price? Per year. In rubles. And only in rubles. Do you have the price in dollars? We can. It's about 5,600. Okay. It changes and depends on the current. That's why we always fix the price in rubles. Okay, yeah, because it depends on the exchange rate. Yeah. Understandable, okay. And PhD, please, PhD program? The price for PhD is $6,200. Okay, so dear students, if you are interested in the cost of tuition fees, you can visit our virtual booth devoted to Bauman State University, or you can go directly to their website to check to find this information there for your convenience. So please, there are my colleagues are telling me that there are questions that questions have been transferred from our social medias to your live chat. Can you see it now? Which way? 1 minute. Just check your screen, and there should be Emma and Anastasia.
Скажите, как проходит подготовка документа при уже для миграционного учета? Верно? Вот это. Да, yeah, yeah. You can, if you want, you can answer in Russian. It's also fine. Да, хорошо. Когда студенты приезжают в Россию первый раз, в нашем офисе для иностранных студентов организован отдел миграционного контроля. Студенты приходят туда с паспортом, и наши сотрудники помогают оформить им необходимые документы. После чего делаются копии документов, и университет самостоятельно подает документы для оформления регистрации в офис полиции, да, чтобы студентам предоставили право на проживание на территории Российской Федерации. А если есть возможность, может быть, переводчик тоже хотя бы немножечко переведет из того, что вы говорите, если есть такая возможность. Если нет, можете продолжать на русском, как хотите, как вам удобно. Can I try to speak in English? Yeah, better. Okay. Mm-hmm. When the students at first time come to our country and first time come to our university, we have special migration department. My colleague help to fill some application for registration and for visa, and after that our university self go to the special department and prepare all documents for students and for immigration documents in the police. We don't talk. We already answered the question. Mm-hmm. We already answered the questions. Yes, and what is the next question? There is any other question? So you have answered all of them in the line, yeah? We just lost it now. Так, just a moment. I can give you another. So how to apply to PhD degree in civil engineering? Question from Arab. Yeah, how to apply for PhD degree in civil engineering? So to apply to PhD degree, the students, so abiturients should do the next step. First mm-hmm. step at contact with our education department. So for the contact with professor and try to understand what field of his study will in our university will he study when he apply. So after that, if the professor told him what it's okay and the students can study in our university, we send to him the information how he should apply and what steps he should do it. Mm-hmm. Okay, thank you for the question. It came from Arab. Thank you, Arab, for the question. So another question is from Ahmed. It's Syria. Is there any online Russian course available now at Bauman? Right now we have for international students, we have only the preparation course for study Russian language and another subjects what help study the students on the main education program. When they begin studying in our university. Of course, right now, all students who study in our university study on distance. Okay. But nobody right now can't contact, also not contact. Can join. Not enjoy to this course right now. Okay. Okay, I see another question. It's coming from Indo region, from Param. Is there any programs available in English language now? There should be, yeah? Mm-hmm. All the study in our university are in Russian language. So okay. That's why the first step is a preparatory course. Okay. So if students have not any skills in Russian language, we refer to him study in our preparatory course. It is better for him he have during the study he have good skill in Russian language and the technical subjects. It is better way for study after the preparatory course in our university. When he finishes the preparatory course, he can very well pass the exam.
Entrance exam, yes. Entrance. Oh. Okay, so it's also always advisable for a student who wants to go exactly to your university to go to for the preparatory course at your university in order not Yes. to be transferred from any other university. Okay, so it makes his life easier, I guess. Okay, so let me come to another question from Pasha. This person should be from Azerbaijan. So when the border will be open with Russia, and I'm still waiting for my invitation letter. So very interesting question. Probably one of the students maybe applied at your university already, and he's waiting for an invitation letter. Yeah. Do you know any information about when borders will be open? All universities live right now at waiting more. Yeah. We wait some letter from our government, and only after only when the government said when we can accept some students and we can do some application and for invitation letter for visa for them, only after that we can do something. But until their boarding are closed, we can't do anything. And the universities have no information when our boarding open. It will be depends about our epidemiologic situation. It really depends on when the pandemic COVID-19 will be over, so nobody knows exactly when. So unfortunately, Pasha, you have to be patient. Yeah. As all the rest. So now I think we have come to the last question from a lady by name Anastasia, and her question is in Russian. Maybe I can speak Russian now, okay? And you can also answer in Russian for her. It's fine, is it fine? Yes, okay. Yes. So, подскажите, пожалуйста, как проходит подготовка документов прибывших студентов для миграционного контроля? Так мы вроде на этот ответ, на то этот есть вы вопрос уже как раз ответили уже да, отвечали, да, и потом уже как раз на английском языке. Вот. Так, и вот еще тоже вопрос на русском идет, по-видимому, от русскоговорящей аудитории. Она связана с визой. Значит, какой... Если студент не проконтролировал истечение своей визы, то есть какой будет процесс ее восстановления, что для этого нужно? Есть какой-то особый контроль за этим? И... А, как... Да, хорошо, я понял вопрос. В нашем университете существует процедура контроля сроков визовых студентов. Мы видим в своей системе информацию о том, что виза студента заканчивается, и уведомляем его о том, что он должен прийти в определенное время для оформления необходимых документов. Тем не менее, извините, что перебилось, а заранее за сколько он должен прийти? Заранее? За месяц. Месяц, за месяц, да. Мы уведомляем студента за месяц о том, что его виза заканчивается, и приглашаем их прийти в определенное время в университет для оформления документов. Кроме того, сейчас у нас доступна дистанционная опция подачи документов на миграционный учет. То есть мы ему пишем письмо, он нам необходимые документы присылает в письме и, соответственно, оплачивает государственную пошлину, после чего оформляются все необходимые документы. А проблемы возникают только в том случае, что студенты не выходят на связь по тем контактам, которые они оставили при поступлении в университете. Они не уведомляют нас о том, что, может быть, телефон сменился, либо его электронный адрес перестал быть актуальным. Вот только в тот момент у студентов начинаются проблемы. А в остальном мы проводим все необходимые мероприятия, чтобы у студентов таких проблем не было. Сейчас в России действует постановление, которым позволяют ребятам, которые не могут уехать домой, оставаться в России до тех пор, пока не изменится ситуация с ковидом, да, с эпидемией. Вот. И нам это пока развязало немножко руки. Мы продлеваем визы столько, сколько нам это позволено. Но в обычной жизни, когда студент не успевает продлить визу, ему приходится уезжать домой, он ждет новое визовое приглашение, и только после этого он может обратно вернуться в Россию и, совершенно, соответственно, продолжить обучение. Обычно в течение какого времени можно получить новое вот визовое приглашение? Визовое приглашение делается до месяца. До месяца, иногда больше. Ну, до месяца это вот, нет, месяц это максимум. То есть от 3 недель до месяца. Спасибо. Хорошо, у нас тоже вот следующий вопрос тоже на русском языке. Вы сейчас видите их? Нет, меня продолжите озвучивать, да? Или... Сейчас.
Я могу озвучить. Добрый день. Хочу знать, какие есть у вас привилегии для тех, у кого трудности в семьях. Ну, такой интересный вопрос. А какие могут быть привилегии здесь для тех, у кого трудности в семьях? Ну, скажем так, тут зависит от того, какое гражданство молодого человека, либо у девушки, да, и зависит от формы обучения непосредственно. Она обучается ли по контракту, либо она на бюджетном финансировании, то есть это госуководство, либо некоторые иностранные граждане по договорам международным могут поступать непосредственно на бюджетную форму обучения. Это Беларусь, Казахстан, Киргизия, Таджикистан. Да, то есть, а есть ли возможность у человека, у которого есть семья, по-видимому, студента, да, то есть привести семью с собой? Нет, такой возможности нет. У нас общежитие не рассчитано на семьи, это раз. И мы отвечаем только за того человека, который обучается в нашем университете. Если молодой человек хочет у нас учиться, он приезжает один, и ему предоставляется место. А семье не предоставляются дополнительные какие-то квоты, да, и его семье не оформляется виза на обучение. То есть мы обучаем студента и помогаем находиться на территории России только студентам. А не всю его семью, да, спасибо. Да. Спасибо. К сожалению, у нас очень редко бывают такие ситуации, что, ну, как правило, сейчас ситуация, опять же, с пандемией, у студентов очень ограничены финансовые возможности, мы продлеваем сроки их оплаты. Вот. То есть, как правило, студенты должны совершить оплату через 7 дней после заключения договора. Увы, мы как бы понимаем, что они не могут уехать, да, из страны, у них тяжелое финансовое положение. Сейчас многие организации закрыли переводы финансовые между странами. В связи с чем, да, мы все равно идем ребятам на встречу, ждем, оформляем необходимую документацию, да, чтобы они смогли учиться и в университете продолжать. Хорошо, спасибо огромное. Так, следующий вопрос. Здравствуйте, какие условия проживания в общежитиях? Можно, пожалуйста, более подробный ответ дать? Спасибо. Условия проживания следующие. В нашем университете сейчас наш университет располагает сейчас около 13 общежитиями. Они расположены по всей территории города Москвы, то есть есть в центре города, да, рядом с университетом. Есть непосредственно в соседнем районе, как правило, проживание от 2 до 3 человек в комнате. Как правило, студенты, которые поступают на первый курс, они проживают до 3 человек в комнате, как правило, магистры проживают по 2 в комнате. Uh-huh. Вот. При этом оплата примерно у всех одинакова, да, если это контракт, то есть, как мы сказали ранее, это примерно 5000 рублей. Хорошо. За месяц. Хорошо, хорошо. Good evening. Who meets students in the airport upon arrival? Sometimes to ask help our students. Last week I asked our students from Egypt to study our new students, and he will go to the airport and transfer him from airport to dormitory. Mm-hmm. But as usual, students self go to the airport, go to taxi, and go to the place where we'll be live and study. Okay, so it's not the representative of the university, I mean an official who is meeting students at the airport. Either a student from the same country or any other student who can help. Okay. Вопрос тоже интересный. Так, очень интересно, проводите ли вы конкурсы на поступление? Я агент по набору студентов, у меня очень много подобных вопросов. Мы готовы, наверное, данный вопрос обсудить лично вне данной трансляции. Понятно. Вот, да, потому что нет, на самом деле университет проводит конкурс, но, скажем, это не конкурс, это больше как олимпиада. У нас есть олимпиадное движение в университете, в частности, есть специальная олимпиада «Шаг в будущее». Призером этой олимпиады иностранным гражданам, точнее, если они становятся, предоставляется квота на обучение от университета. Ну, квота от университета, да, через наше министерство, мы делаем запрос, говорим, что вот у нас есть такие победители олимпиад, и, допустим, 10 человек ежегодно могут стать студентами, призеры олимпиады, до 10 человек могут стать студентами нашего университета, либо любого другого университета, то есть там, по правилам распределения квот. Это возможно.
То есть, если ответить на вопрос какие-либо конкурсы, то есть это Олимпиада «Шаг в будущее» позволяет студентам обучаться в нашем университете. Спасибо. Будьте добры, пожалуйста, закройте презентацию с вашего экрана. Да, я перехожу тогда к другому вопросу. Вот ваш университет сейчас в топе по поводу того, что столько вопросов нам еще не задавали. Так, скажите, пожалуйста, после депортации можно ли продолжить обучение? Как можно продолжить обучение? Что имеется под вопросом депортации? Вы знаете, я думаю, по-видимому, это вопрос или когда студент нарушает какой-то визовый режим иммиграционный, его депортируют, да? Да, я думаю, это с визой вопрос связан. До последнего времени, то есть если студент был депортирован, он отправляется в академический отпуск. По-моему, до 5 лет там, по-моему, въезд запрещен, нет, да? При депортации въезд запрещен до 5 лет. Академический отпуск предоставляется у нас, как правило, до 2 лет. У нас была такая практика с студентом-аспирантом год назад. Да, он был депортирован. И нам приходилось в качестве исключения он обучался дистанционно. Вот. Но, как я сказал, мы стараемся следить за вопросами миграционной поддержки студентов. И у нас за все время вот моей работы, это 3 года, только вот один студент попал под депортацию. Все остальные студенты мы находили пути, чтобы они оставались в России. Просто до этого нужно не доводить, да, так скажем. Да. Это в основном зависит от ответственности самого студента. Потому что если, допустим, это ближние зарубежья, ближние страны к нам, то есть это не особо дорогой перелет. Есть страны Африки, да, где куда билеты туда и обратно будут стоить довольно-таки дорого. Угу. Вот. Хорошо. Так, подскажите, пожалуйста, как вы можете прокомментировать ситуацию с COVID-19 и как вы можете дать знания инженеру через дистанционное обучение? К сожалению, у нас такое понимание было, скажем так, давайте по-другому. Наш университет один из тех университетов, который не воспринимал дистанционное обучение в принципе. У нас есть понимание того, что обучить инженера дистанционно, да, это не реальная задача. А у нас, да, есть понимание, что дистанционное обучение негативно сказывается на обучении у наших студентов. Потому что многие вещи, которые необходимо им преподать, их можно сделать только очно, находясь в аудитории, либо в лаборатории. Дистанционная мера, которая сейчас организована в университете, это временная мера, и она, скажем так, просто помогает нам закрывать какие-то теоретические вопросы, и студенты, как правило, слушают лекции и выполняют те задания, которые они могут сделать самостоятельно удаленно. Как только будет снят запрет на... точнее, будет разрешено обучаться очно, наш университет непременно вернется к очной форме обучения. Ну да, все мы надеемся, что это все это временно и быстро пройдет. Да. Скорее всего, что мы надеемся, что уже в феврале студенты вернутся к стандартному формату обучения. В крайнем случае, если постановление продлится, то с начала следующего года мы рассчитываем на возврат к обычному в очной форме обучения. Спасибо. Но, насколько я знаю, то, что, к сожалению, многим студентам идут навстречу в связи с тем, что плохое качество связи, вот, и как бы делают определенные поблажки в связи с этим. Но, тем не менее, когда подходит время каких-то контрольных мероприятий, в основном это касается защиты своих дипломных проектов, да, студенты принимают решение, что они вот хотят либо еще год поучиться очно, то есть они уходят в академический отпуск, да, те, кто не могут учиться дистанционно. Вот, либо они как-то ищут пути того, чтобы приехать каким-то образом в Россию. Спасибо за подробный ответ. Следующий вопрос. Подскажите, если я хочу к вам поступить, но у меня есть ребенок до 3 лет. Учиться, платить я готова, но вы поможете с приездом ребенка? Нет. Нет. Мы не можем. Да. Здравствуйте, если в процессе обучения у меня возникнут финансовые трудности, я не смогу оплачивать следующий семестр. Как быть в такой ситуации? То есть даете ли вы отсрочку? Если... Да. Как я уже сказал ранее, многие студенты сейчас находятся в состоянии, что многие, допустим, у разных стран есть разные требования и правила по переводу транзакций средств. Соответственно, есть страны, которые сейчас приостановили транзакции, допустим, за рубеж. В частности, многие
страны Африки, да, вот Судан, насколько я помню, у нас сейчас молодому человеку не может получить средства, да, то есть ждет финансовой поддержки. Вот. И, соответственно, таким студентам при том условии, что они докажут, что страна не может проводить какие-то выплаты, да, им идут навстречу. Главное, чтобы это не было просто на словах, да, какие-то официальные подтверждения того, что ситуация тяжелая, что там, допустим, постановление правительства о прекращении определенных выплат, да, либо письмо посольства о том, что да, такая проблема существует. И в этом случае мы идем студенту навстречу. Если студент говорит, что он не может оплатить, но никаких документальных подтверждений не предоставляет, к сожалению, мы не можем ему идти навстречу. Тут все зависит, опять же, как я говорю, и от студента тоже, как он относится сам к этой проблеме. Спасибо за ответ. Another question is from Anas, Bahrain. What are the procedures to join the university next year? What are the procedures to join the university next year? It means they are talking about the admission process. What? Can I speak Russian? Fine, давайте, да, прекрасно. Или better way for speak English. Когда нас вопрос на русском, отвечаю на русском, ведь на английском, поэтому может для него можно ответить на английском, но если желательно. The process is the next. In 19 of the June, in our website, begin work the personal account of the abiturient. He take the registration in this account and send from them to document to our university. It is the passport with translate and education documents with translate. After that, when the university take the documents, abiturient should take us exam. Mm-hmm. For mathematics and Russian language. If he pass exam well, we accept him to our university. He should pass exam from 11th of the June until 24th of the July. Okay. Так, ну вот опять серия вопросов на русском. Я думаю, скоро мы подходим к концу. Подскажите, можно ли платить за обучение частями? В Иране очень тяжелый процесс перевода денег из банка. Как я уже сказал, мы стараемся максимально лояльно относиться к клиентам. При подтверждении того, что существует такая проблема, естественно, университет пойдет навстречу. Как правило, обучение за год делится на две части. Часть перед первым семестром, и вторую часть студенты оплачивают перед началом второго семестра. То есть это после новогодних дней. В определенных случаях допускается разделение какого-то семестра дополнительно на две части. Оплата по месяцам не допускается. Так, спасибо. И вот давайте, наверное, приступим к последнему вопросу. Добрый день. Какая самая популярная специальность у вас в университете? Спасибо. Хороший вопрос. Ну, соответственно, мы все сейчас живем в эру цифровых технологий, интернета, и все студенты хотят стать программистами. При этом, ну и, соответственно, на эти специальности, связанные с информационными технологиями, каждый год у нас очень большой ажиотаж и очень большое количество заявок. Тем не менее, это не означает того, что другие наши специальности не перспективны. У нас большой спектр образовательных программ, которые помогут студенту найти себя в этой жизни, найти то ремесло, которое поможет ему обеспечивать свою жизнь и будет для него интересно. В частности, у нас есть программы, связанные с космосом, разработка космических комплексов. Есть программы, связанные с новыми технологиями. Кроме того, наш университет сейчас вошел в проект, мы становимся некой инновационной долиной. То есть это аналог Силиконовой долины в Америке. То есть в Москве будет собственная Силиконовая долина. То есть инновационная долина на базе нашего университета. В результате чего площадь университета, она в разы, и, скажем так, подход к обучению ко многим направлениям, он в корне изменится. В частности, изменится представление о специальности машиностроительной технологии. То есть если сейчас у студентов есть понимание, что это неинтересно, это какие-то станки, что это очень грязная работа, то с
приходом новой эры, да, и приходом эры аддитивных технологий, формат обучения и представления об этой специальности, оно изменится. И это в настоящее время одна из перспективных специальностей на ближайшие 20 лет. Поэтому ребята, которые, к сожалению, там сейчас конкурс немножечко меньше, но у них есть возможность прыгнуть в тот вагон, да, и успеть реализовать свой потенциал в жизни, обучаясь на данном направлении подготовки. Тем самым мы рекомендуем ребятам при выборе направления подготовки тщательно изучить рынок труда, какие изменения нас ждут в ближайшее время, и стараться искать альтернативы при поступлении и не выбирать только одно направление для поступления. Спасибо вам огромное за подробные ответы на ваши вопросы. Нас... Извините, пожалуйста, да? Ольга, можно да? я на последний вопрос отвечу? Да? Я вот пожалуйста. Тут увидел вопрос в чате. Отчисляют ли вас за поведение и выселяют на общежитие? Есть такой вопрос, я, да? Я хочу сказать, что да. На самом бауманские студенты – это, скажем, инженерная элита в России, и это определенный бренд, да, человека как с определенными знаниями, так и с определенным поведением. Если человек нарушает определенные нормы поведения в университете, нарушает правила его распорядка, значит, он не может быть бауманским студентом. С такими студентами мы прощаемся. Вот так. Совершенно справедливо. А так мы очень рады всем абитуриентам и будем рады видеть всех в наших стенах и либо дистанционно в настоящее время, либо в тот момент, когда университет готов будет принять всех очно. Спасибо вам огромное за презентацию, за ответы на вопросы. В следующем году мы продолжим с вами проведение вебинаров. Будем очень рады видеть вас снова в эфире. Спасибо огромное. Спасибо. Всего Спасибо. Хорошего. До свидания. До свидания.